дорога в горы. Облака в горах, дождик моросит. Идем дальше. Дождик усиливается. Даже кто-то ездит здесь периодически. Какая красота! Осень в Крыму. А Ялты не видно. То ли облака, то ли туман. Но на самом деле облака — это и есть туман. Когда попадаешь в облако, идет дождик. Вот, красота какая. Где-то там внизу Ялта. Но ее почти не видно. Приходится одевать капюшон, потому что дождик уже льет. Хорошо. Кто-то строил домик и не достроил. Ну, наверное, все. Камеру убираю, потому что уже сильно льет